Эта история случилась очень давно. Зимы со снегами, льдом и вьюгами не было и в помине. Птицы никуда не улетали, и ни у кого не мерз нос. Цветы в те времена росли не в садах и не в глиняных горшках на подоконниках, а только на полях и лужайках. И сколько ни жили они на свете, все распускались, доцветали и снова расцветали, не зная устали ни днем, ни ночью. Но годы шли, и цветы стали уставать. Чашечки их становились все меньше, лепестки все тоньше. Мало-помалу одни теряли яркий цвет, другие аромат, а многие так одряхлели, что не в силах были поднять головы к солнцу. Но вот однажды утром показалось на небе странная туча, не похожая на светлые и легкие облака, знакомые цветам. Мрачная и грозная с виду, быстро неслась она, словно хотела кого-то догнать. Туча погуляла по небу, раз другой заслонила собой солнце и скрылась за горами. У цветов отлегло от сердца. Розовый куст! А розовый куст, ты слышишь меня? Кто здесь? Кто это говорит со мной? Я ничего не вижу. Меня не видно, потому что я бесцветная. Тогда скажи, кто ты? Я снежинка. Моя мама серая туча принесла меня сюда, чтобы кто-нибудь подарил мне цвет. Ведь я ее любимая дочь, и она хочет любоваться мной. А как можно видеть того, кто совсем-совсем прозрачный? Так это была твоя мать. А где она живет? Далеко-далеко, на самом севере, где все холодное и бесцветное. Знала бы ты, Роза, как там скучно. Вот если бы ты дала мне хоть капельку твоей пурпурной краски. Ну, конечно, милая снежинка, я бы охотно поделилась с тобой своим цветом, но у меня так мало его. Как жалко. О, а не хочешь ли ты сделаться зеленой? Пойди к травке и попроси у нее немного зелени. Вообще-то мне хотелось быть красной. Но зеленый цвет тоже неплохой. Прощай, Роза! Дорогая травка, дай мне, пожалуйста, немного твоего цвета. А кто ты? Я тебя не вижу. Я бесцветная снежинка, потому ты меня и не видишь. Ну и хорошо, что бесцветная. Меня вот всем видно, и какие-то огромные животные все время выщипывают и поедают мои травинки. А какие у них шершавые языки! Я страдаю, а защититься не в силах. И чтобы сохранить жизнь, мои корни трудятся день и ночь. Меня никто не будет щипать. Я не желаю тебе зла и потому не дам своей краски. Но уж если ты непременно хочешь быть цветной, то я уверена, хотя лица твоего и не вижу, что тебе подойдет желтый цвет. Ты станешь прекрасной золотистой звездочкой. Пойди и попроси цвета у желтого донника. С утра до вечера он только и хвастает, что делает добро, а его цветы помогают больным. Да,
Пожалуй, ты права, Травка. Спасибо за совет. До свидания. Здравствуй, дедушка Донник. Дай мне, пожалуйста, немного желтой краски из твоей бороды. Кто это там еще хочет моей краски? Это я, Снежинка. Снежинка? Да. А что же это такое? Цветок, ветер или еще что? Честно говоря, я знаю многих, но о снежинке еще не слышал. Может быть, ты лекарство? Или насекомое? Или птица? Нет, я не лекарство, и не насекомое, и не птица. Но мне так хочется стать прекрасной золотистой звездочкой. Дай мне, пожалуйста, капельку твоей краски. Ну, что тебе стоит? Ах, вот оно что. Не трать попусту время. Я помогаю только больным. А ты совершенно здорова. Тебе просто нечем заняться, раз ты так много думаешь о своей внешности. Ну, впрочем, ты можешь обратиться к синему Васильку, такому же беззаботному щеголю и пустоцвету, как ты. С ним вы наверняка найдете общий язык. Ой, за что меня так обидел старый Донник? Ведь он не знает, что мама строго-настрого наказывала меня не возвращаться домой бесцветной. Кто это здесь ревет? Это я, бедная снежинка-невидимка. Мне так хочется стать цветной, но никто не хочет поделиться со мной своим цветом. Хожу целый день. Может быть, ты, Василек? Я бы поделился, но мне кажется, что ты слишком слабая. Все принимаешь близко к сердцу. А нам надо быть не только храбрыми, но и безжалостными. Ведь мы сорняки. Мы живем, постоянно сражаясь с полезными растениями. Ты не сможешь выстоять. У них могучий союзник — человек. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, кто это меня разбудил? Я, невидимая и бесцветная снежинка. А ты кто? Подснежник. Твое имя так похоже на мое. Неужели и ты откажешься мне помочь? Я помогу тебе, снежинка. Расскажи мне только про свою беду. Из дальних краев прилетела я сюда за цветом. Но все отказались мне помочь. Все утро. Ищу, ищу, и вот. Ну, не плачь. Но не плачь, милая снежинка. Встань передо мной и протяни мне руку, чтобы я знал, где ты. Подснежник достал из кармана маленькую кисточку, провел ею по невидимой снежинке, и вот появляется она, похожая на белую звездочку. Все, какая ты стала красивая! Спасибо тебе, добрый подснежник! Теперь ты мой брат, а этот цвет я передам моим сестрам, их у меня не счесть. Потом мы прилетим на землю и усыпим мошек, цветы, деревья. Что ты сказала? Мы окутаем белой сверкающей пеленой землю. И не будет видно ни цветка, ни травинки. Ой, что я наделал? Не пугайся, подснежник. Ни с кем ничего не случится.
на время все погрузиться в темноту. Как? Мы не увидим больше солнца, звезд? Мы умрем? О, зачем я дал тебе свой цвет? Успокойся, подснежник, все будет хорошо. А за твое доброе сердце я не останусь в долгу. До скорой встречи, подснежник! И вот однажды небо заволокли суровые темно-серые тучи и закрыли собой солнце. Засвистел резкий пронзительный ветер и невидимым бичом принялся хлестать поля и леса. Затрепетали испуганные травы, цветы, деревья. Листья осыпались и закружились в вихре. Цветы поблекли и склонились к земле, увидая. Гибни, братцы, гибни! Что я натворил? Зачем я дал снежинке свой цвет? Теперь мы все погибнем. Не могу себе простить. Подснежнику казалось, что он умирает, замерзая. Но когда снег накрыл его сугробом, стало тепло. И подснежник погрузился в глубокий сон. Уснули цветы, травы, мошки. Поля и дороги стали белыми и тихими. Деревья стояли в снежных тулупах. Солнце играло на сугробах и обращало их в груды серебра. Подснежнику ничего не снилось. Он спал крепким сном. В белой горенке его было тепло и уютно, и он не замечал, как проходит время. Но однажды утром... Я поспал. А кто это меня зовет? Друг всех трав и цветов. Доброе утро! Вот и пришла весна. А для нас, снежинок, настало время уходить. На прощание я дарю тебе этот колокольчик. Беги и звони в него громче. Дай знать всем травам и цветам, что пора просыпаться. Как славно я поспала! Ой, как я помолодела! Как я отдохнула! Ох, какой я стал сильный! Как хорошо! Напрасно мы боялись зимы! Напрасно! Значит, снежинка и вправду друг всех трав и цветов. А мы пожалели для нее капельку своего цвета. Ой, стыдно, друзья, стыдно. Что же теперь делать? Я пришла попрощаться с вами. Задержись на секундочку, снежинка. Я хочу тебе сделать небольшой подарок. И роза своими лепестками слегка коснулась снежинки, та сразу порозовела от смущения и стала еще прекраснее. Спасибо тебе, роза! Милая снежинка, прими от меня, травки, скромный подарок, изумрудные сережки, носи их на здоровье. И от меня, старика Донника, возьми гостинец. Это золотое ожерелье так идет к твоим изумрудным сережкам. Спасибо вам! Ах, как ты похорошела, снежинка! Ты теперь стала красивее всех цветов. Самая красивая и самая нарядная. Так снежинка стала разноцветной. И если вы думаете, что снег просто белый, то вы глубоко ошибаетесь. Посмотрите повнимательнее на снежные сугробы в солнечный зимний день.
сверкают и переливаются в них всеми цветами радуги миллионы снежинок.